Привет, друзья! Стою вот рядом с царем полей, подсолнечником. Ну, по сути, это царь полей. Если кукуруза царится, то это царь. Очень большие площадя его сеются в Украине. Больше 6 миллионов гектар. И в этом году в целом по регионах состояние подсолнечника хорошее. Если посмотреть с окна автомобиля. Но если подойти к полю, то мы обратим внимание, что в принципе листовой аппарат защищен. Отсутствуют признаки болезней, нету здесь пятнистости, и фомоза мы не видим, и не видим мы септориоза, альтернариоза. Ну, фуницид сработал на этом поле просто прекрасно. Но если мы обратим дальше, уже на корзинку, то вы видите, что сухая гниль, уже практически 20% урожая забирает. И это только начало, друзья. И эта болезнь будет доминировать в этом году, уже доминирует на посевах подсолнечника. Потому что во всех регионах она есть. На многих гибридах до 100%. И поэтому, друзья, обратите внимание, обследуйте, увидите вот эти вот пятна на корзинке. Это очень серьезное такое вот а, предупреждение, что необходимо обследовать, посмотреть и при достижении 30% влажности семянки мы должны сделать десекацию. Для предупреждения распространения заболевания мы должны сделать своевременную десекацию. Для этого мы должны определить, друзья, в лабораторных условиях. Мы не сможем влагомером это сделать. Только в лабораторных условиях есть методики влажность семянки подсолнечника, и когда она достигнет 30 процентов, необходимо обработать десикантами. И тогда мы уменьшим влажность, уменьшим развитие и своевременно уберем подсолнечник. Если мы будем ждать, пока он досохнет до 10 процентов, мы можем потерять от 30 до 100% урожая. Поэтому срочно обратите внимание на эту болезнь, обследуйте, примите э, хорошее, правильное решение и сохраните ваш урожай. Вопросы есть. Да, да, скажи. А если фунгициды сработали, мы видим по листовому аппарату хорошо, то почему фунгициды не сработали? по корзинке их нету или не теми фунгицидами работали ну вопрос очень хорош Изопус. относится к грибам полусопрофитам они могут размножаться как на мертвой так и на живой ткани и его как раз появление она совпадает с фазой налива подсолнечника для этого нужна это инфекционное начало а его полно то есть инфекция есть в почве, и когда наступают хорошие условия, это температура, есть питательный субстрат, есть э, э, влага, тогда болезнь начинает сильно поражать именно как раз корзинку, потому что это своего рода чашка Петри, есть и влага, есть и углеводы, есть и э, масло. То есть есть все, и поэтому на эту чашку Петри будут нападать все болезни, которые сегодня есть. Ну Но... Зопус занимает свою нишу, он а, даже опережает такие болезни, как склеротиния. Вот видите, он тоже уже начал на язычковых цветках проявляться, а, и а, он а, как раз доминирует эта популяция как раз в этот период. Да, есть года, когда его развитие слабое или он отсутствует. Но в этом году эпифитоте. И поэтому как раз обрабатывая, даже сохраняя листовой аппарат, мы не сможем защитить подсолнечник от болезни. Для этого нужен сивоборот. А сивоборот, вы знаете, отсутствует. Так получается, что корзинку мы никак не можем защитить от болезней. Получается, что при наличии инфекции, при наличии условий для развития инфекции. Мы не сможем никак фунгицидами защитить от болезней, которые поражают корзинку. Это и склеротиния, это и ботритис серая гниль, это и сухая гниль. Поэтому единственным способом есть это силооборот, Когда инфекцию мы уменьшаем и период развития вларядных условий она не поражает. И второй способ это своевременное проведение диссекации чтобы не дать болезни распространиться по корзинке, поразить семянку, а высушить ну, при наличии уже 30 влажности в семянке и про проведение диссекации мы уже не теряем ни количество, ни качество. То есть мы сохраняем количество масла, и урожай. Поэтому, друзья, советуем срочно смотреть за динамикой потери влаги каждый день и при достижении 30% обязательно сделать десекацию и сохранить урожай. Получается, если не сделать десекацию, то мы потеряем и качество, и урожай. Бывают годы, когда уничтожает до 100% урожая. И количество может быть э, снижено, и качество, то есть и, э, и масличность. Вот это мы об этом хотим вас э, предупредить. И э, желаем вам сохранить урожай, получить хороший, хорошую прибыль с подсолнечника. Потому что эта культура, вы знаете, что сегодня всего обороте занимает у кого 30%, у кого 50%, у кого, 50%, у кого еще больше. Поэтому вот это вот то, что мы вам хотели срочно сообщить. С вами был я, Алексей Сиренко.